Через несколько часов начнется новый 2015 год. И так хочется, чтобы весь тот негатив, который мы приобрели в этом 2014, узнав, что такое война, потеряв много друзей, близких, родных, потеряв свои дома, место, город, я не знаю, кто что, все это осталось в прошлом. Чтобы мы наконец-то обрели мир, чтобы мы наконец-то обрели понимание, чтобы в каждой семье был достаток и было благополучие. Вы знаете, наверное, этот год показал, насколько важны люди, которые могут стать с тобой плечом к плечу. Насколько важны те, которым ты можешь довериться. Насколько важно каждое слово поддержки и ободрения. Я благодарен каждому, кто поддерживал меня в этом трудном году. Я благодарен каждому, кто словом, делом помогал мне, когда мне нужно было бороться за выздоровление моей мамы. Я желаю вам всего наилучшего. Я желаю вам мирного неба, счастья и удачи в наступающем году. Я от всего сердца поздравляю вас с Новым годом и с Рождеством Христовым. Всего наилучшего, дорогие мои. Увидимся в Новом году.